Месяца страдала после вирусной инфекции, у меня сильный кашель сухой был. И оно как-то волнообразно, вроде как уже проходит, нет, снова начинается. Так 2 месяца я просто мучилась на работе, постоянно выбегала с кабинета. Это состояние ужасное. Естественно, когда кашляешь, это и спишь плохо, постоянно просыпаешься. Вот. И потом у нас были похороны, и сестра звонит со Астаны, говорит: мы вот приезжаем завтра вечером, ты нас уже встретишь, вы там не болеете? Я говорю: нет, не болеем. То есть, а я-то кашляю, я думаю, ну как вот я скажу, а там у них тоже детей дома, думаю, заразятся. Я начала принимать омегу. У меня как раз новый флакончик был. И вы знаете, я усиленно начала по 2 капсулы 3 раза в день принимать, то есть к ее приезду за сутки у меня кашля практически уже не было. И я, естественно, еще поддержала организм, допила эту омегу, я уже и забыла, когда у меня там все закончилось. А еще вот свежих результатов. У меня из-за хронического гайморита, вот, я уже в течение 25 лет где-то капаю постоянно различные сосудорасширяющие капли. Вот. Теперь я, когда получила неделю назад Success Night и Success Day, вот, я принимала, штаны начала капать в нос. Вот буквально что со вторника, да, сегодня у нас суббота. Я сегодня всего лишь 1 раз закапала свои сосудорасширяющие капли. То есть я начала спать хорошо, не просыпаться. Вот, а то обычно ночью просыпаюсь, закапаю, потому что дышать нечем. Вот.